Те і маємо, Да? А якщо ми кладемо собі ціль, що ми хочемо там спочатку з елементарного, там телефони, планшети, одяг, діток звозити там в Чернівцях є да, дінапарк, депо і так далі. І на майбутнє собі машину, подорожі. Ви знаєте, якщо йти до цього і працювати, все реально. І що саме цікаво, зараз дуже важкий час і для всіх людей, і дуже важко знайти хорошу роботу, правда? Це напевно, всі знають. Я дуже довго розбиралася, думала, як буде, ну що буде, да? От почалася криза. Ви знаєте, я настільки задоволена, тому що криза почала сину, наприклад, в моєї команди різ. Чому? Тому що ціна доступна, продукція хороша, а люди, як то кажуть, використовують пасту, щітку, мило, шампунь кожен день. І, Це дочка, те, що а то і мальчики у вас. Нові звання у нас є і чоловіки, і сімейні пари, і молоді хлопці, і працюють в інтернеті, це все розвивається і дуже, як то кажуть, великі перспективи, тому що можна працювати всім, незалежно, чи ти маєш професію, чи в тебе там одна освіта, чи немає освіти, і е, неважливо, скільки вам років, ви, чи ви чоловік і жінка. Зреєструватися можна з 14 років. Є дуже багато таких случаїв, які в 15 років дівчата закривають, і хлопці є. От... У нас в команді, так, які закривають рівень директора. Це вже хороший нормальний дохід, так, від присередньому ну, 10 тисяч гривень. Так. І вони не можуть ще, там підприємця оформити, там оформляють на батьків, але в такий молодий вік так само заробляють гроші. Анатолій Іванович, так, я хочу запросити нашого спонсора, щоб він розказав пару слів, да, як у нас працюють чоловіки. Анатолій Іванович, можна вас сюди? Даю вам слово пару да? пару слов. Да. Смотрите по, по сторонам. Девочки, у нас в основном в зале сидят женщины. Мужчины у нас тоже есть. Но наш спонсор, ему 40 с хвостиком. Мужчина, молодой, здоровый, сильный. И он зарабатывает все деньги с кошельком. У него огромная зарплата, понимаете? И он не продает помадки, он продает бизнес, он работает в огромном бизнесе. Мы с мужем тоже работаем в огромном бизнесе. Он сейчас два слова скажет со стороны мужчины. Добрый день. Очень, очень много незнакомых мне ребят сегодня сидит. Я имею в виду и мужчин и женщин. Редко, наверное, мы стали встречаться, но это благодаря нашему, нашей действительности. Лет десять назад я чаще был здесь чем сейчас. Я в бизнес пришел, вернее, меня пригласил Алексей Севрук 14 лет назад уже. В 2000... Нет, меньше. 12. В 2002 году. Мне очень понравился его автомобиль Lexus RX350, который на то время на Украине был в одном экземпляре. У Севрука это был второй. На Украине больше их не было. Через Германию мы ему доставали автомобиль. У меня племянник работал, держал автосалон, и я его попросил, и Серух был. был с автомобилем. Мне ужасно понравилось, как может человек такой, мальчишка, моя... 28 лет ему тогда было, и вдруг на таком автомобиле ездить. И он мне сказал, вы знаете, я вас тоже могу научить, у вас тоже будет такой автомобиль. Я говорю, такой не хочу, а вот Toyota Camry хочу. <главное, Главное, говорит, чтобы у вас было желание. Если будет желание, мы с вами горы свернем. И вот так началось мой бизнес. Я ему сказал, и сейчас жалею, что я тогда эти слова произнес, я сказал, если через в течение года я директора не закрою, значит это не мой бизнес, значит это не для меня. Ровно год прошел, 1 мая, как сейчас помню, 1 мая я закрываю 12, ой, 21%. А на то время, чтобы закрыть 21%, нужно было делать 10 тысяч баллов бонусов. Это довольно большая, большой оборот. сейчас. Сейчас 7500, а тогда 10 тысяч. Ну и что удивило, удивило меня, почему я не сказал за полгода, если не стану директором, оказывается, я э, и не знал, что наши мысли э, материальны. И все, что ты говоришь, идет в космос и к тебе возвращается. Думайте позитивно, старайтесь делать позитивные вещи, и я уверен, что э, ваши деяния к вам вернутся и еще... Э, увеличится даже короче за, за год я стал директором через три года после этого с женой уже вместе мы стали работать мы закрыли звание золотого директора с 2004 года я стараюсь быть на всех конференциях от компании Арифлейм. вот уже 10 лет очень много стран я повидал 35 лет отлетал в гражданской авиации командиром корабля. Я столько не видел, сколько я увидел за эти 10 лет, когда стал с компанией летать по конференциям. Это и Канарские острова, и Мальдивы, это и остров, остров, остров в Индийском океане. Как он называется, забыл? Нет, Мальта. М а, нет, да, не Мальта. мальта. Но мальта -то На Мальте это ну, да, а, тоже был Маврики. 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 остров Маврики, Дубаи, да. Ну, да. Европа вся объезжена, я считаю, что это точно. Что еще хочется мне сказать, ребята, мужчины, подумайте, где можно каждые три недели получать, как я сейчас получаю, с 7 до 10 тысяч гривен каждые три недели мне компания платит. Это небольшая сумма. У Севрука, конечно, страшно говорить, но где-то 120 тысяч он каждые три недели точно получает. А может и больше. И это реально. Пожалуйста. Спасибо большое. Пожалуйста. Ребята, а Ты я хочу добавить, вы, да? Лидочка, да? а я хочу добавить. Девочки, посмотрите. Командир экипажа, летчик, когда я ему сказала, пойдем, он мне так, это я всегда о себе говорю, у тебя не все в порядке с головой. Я, командир экипажа, пойду тебе помадки продавать, у тебя крышу сорвала. Так вот, самое большое достижение у меня в Арифлейм, что со мной рядом работает мой муж. Он меня полностью поддерживает, он во всем мне помогает. Он работает со мной, так как он считает нужным. А Сидруг научил меня, что я к помадкам никакого отношения вообще не имею. Я да. и сейчас не знаю, какие они есть. Да. Ну правда, я каталог смотрю, каждый. И как пальчиком. положено. Я вот это буду, мне вот это вот и вот это Она вот. Не это, пожалуйста, мне последующее. Да. Но даром. бизнес, девочки, но бизнес мужчины видят по-своему, и вашей, каждая из вас. Самое большое достижение, если ваша семья придет в ваш бизнес и будет вас поддерживать. И если ваш муж будет работать с вами. Почему? Потому что мужчины бизнес видят по-своему. Когда Мы видим спраш... по спрашиваешь, а сколько ты хочешь зарабатывать? Разные ответы есть. На сегодняшний э, мне говорили 5 тысяч гривен, 10 тысяч мужчины говорят. Некоторые, а я тысячу долларов хочу, я говорю, сразу перевожу 24 тысячи гривен. Владифлейм, это реально. 24 тысячи. Что это такое? Это звание бриллиантового директора. Больше ничего. Если ты выше А захочешь... что такое бриллиантовый директор? Вы нашли 6 человек, 6, ребята, 6, Всего которые заинтересуются хорошо этим бизнесом и сделают этот бизнес своим фокусом. Сделают его своей работой. 6 директоров хороших закройте, с каждой группы директорской вы будете получать 4% с товарооборота этой группы. Это получается ваша зарплата. Шесть человек, тысячи. и вы их можете найти. И тогда вы будете зарабатывать 30-40 тысяч да. гривен каждые три недели. На вам на счет, пожалуйста, денежка. Плюс вот меня спросили, хорошая машина. Ира приехала, я говорю, а компания дает. Бриллиантового директора закрываешь, и эта машина будет в вашем распоряжении в личной пользовости от компании. И, и подарили что... всем э, шведские машины, как они? Вольво. Вольво, Вольво. да. Вольво. да. Вольво. Все, понимаете? Кажется, это фантастика, но ничего с неба не упадет. Вы молодцы, что вы сюда приехали. Вы для начала хотя бы послушайте. Спасибо большое.